Добрый вечер, новости на БТБ. Солидарности стран Евросоюза с Украиной ждет Петр Порошенко на саммите ЕС 16 июля. Об этом президент сказал в телефонном разговоре премьер-министру Италии Матео Ренци. Украина рассчитывает, что Италия, как страна, которая председательствует в Совете ЕС, позволит Евросоюзу объединиться с нашим государством для отстаивания мира, свободы и демократии. Матео Ренци, в свою очередь, заверил, что Европа и, в частности, Италия поддерживают усилия Порошенко по урегулированию ситуации на востоке Украины. Ситуацию в Украине обговорил президент и в телефонном разговоре с президентом Румынии Трояном Бесеску. Президент Румынии выразил свою полную поддержку и солидарность с Украиной, которая сегодня борется за восстановление мира не только на своей территории, но и за стабильность во всем регионе. Он также заверил, что Румыния, а также румынское меньшинство в Украине поддерживает территориальную целостность Украины и действия ее президента по мирному урегулированию ситуации. В свою очередь Петр Порошенко поблагодарил румынского коллегу за то, что Румыния была первой страной, которая ратифицировала Соглашение об ассоциации. МИД Украины направила ноту протеста Министерству иностранных дел России в связи с фактами провокационных действий на российско-украинской границе. А именно, в ночь на 12 июля со стороны российского Куйбышева состоялся минометный обстрел по украинскому пункту пропуска Мариновка. Кроме того, накануне были зафиксированы несколько случаев нарушения воздушного пространства Украины беспилотными летательными аппаратами, которые залетели со стороны России. В сообщении подчеркивается, что пограничная служба Российской Федерации не принимает никаких шагов, чтобы предотвратить многочисленные нарушения государственной границы украины вооруженными лицами и военной техникой с территории россии Близ границы с Россией в Луганской области выявлена группа российских военнослужащих. Об этом сообщают в СНБО. Есть данные о намерениях боевиков создать коридор на госгранице для прохода колонн боевой техники и новых наемников с территории России. Также в ведомстве рассказали, что под контролем террористов сейчас находится нефтеперекачивающая станция в Луганской области возле села Вовчаяровка. А накануне боевики захватили здание областного отделения госкозначейства, но позже освободили его. Кроме того, за прошлые сутки захвачена фильтровальную станцию Донецкая, один из корпусов Реабилитационного центра протестантов. При этом из городов не выпускают мирных жителей. В СНБО есть информация о том, что их хотят использовать как живой щит. Поэтому боевики продолжают вести огонь по жилым кварталам. Продолжая обстрел позиций сил АТО, террористы ведут огонь из разных видов оружия и по жилым кварталам, и по населенным пунктам. При этом активно используется национальная символика Украины для дискредитации вооруженных сил нашего государства. По словам очевидцев, для обстрела жилых кварталов в Донецке террористы установили артиллерийскую установку на покрытую тентом фуру. Время от времени автомобиль останавливается, сдвигается крыша фуры и осуществляется 1-2 выстрела, после чего фура переезжает на новое место. Контрразведка службы безопасности Украины задержала двух боевиков, которые 24 июня вблизи горы Карачун сбили вертолет сил АТО, в результате чего погибли 9 украинских военнослужащих. Напомню, террористы сбили украинский военный вертолет Ми-8, возвращавшийся от украинского блокпоста после выполнения задания по доставке грузов. На борту находились 9 специалистов, устанавливавших аппаратуры для мониторинга пространства, фиксации фактов нарушения плана мирного улигурирования конфликта на востоке Украины, в том числе и сотрудники СБУ. В результате кстати, падения вертолета все находившиеся на его борту погибли. Из зоны проведения АТО можно выехать бесплатно. Три транзитных коридора организовали в городах Красноармейск в Донецкой области, Сватово в Луганской, Барвинково в Харьковской. По заказу координационного штаба мин. инфраструктуры предоставляется для перевозки людей необходимое количество железнодорожных вагонов. Профильный министр Максим Бурбак также напомнил о работе правительственной телефонной линии, где сообщают всю необходимую информацию для переселенцев. Номер вы сейчас видите на своих экранах. Тысячи киевлян и гостей столицы сегодня пришли в музей Великой Отечественной войны, чтобы своими глазами увидеть доказательства поставок России оружия для боевиков. Здесь уже второй день работает выставка, на которой представлены образцы вооружения из арсенала террористов. Люди фотографировались возле установки ГРАЦ, ПЗРК и ГЛА, гранатометами и противотанковыми комплексами. Все это добро осталось в освобожденных от террористов городах на Донбассе. Именно это оружие использовали боевики против украинской армии. То, что народом из России доказывает не только документы, на эти там же, но и маркировка. Большинство разработок еще советской эпохи, но есть модели 2000-х годов российского авторства. Выставка продлится до понедельника. Все эти маркировки, имеющиеся здесь, игла, муха. Там есть даже 2008 год. У нас никогда это оружие не выпускалось. Я служил в 1954-76 годах, офицер, мотострелок, и поэтому я безусловно в этих, как говорят, штуках разбираюсь. Если оружие изготовлено после 2000 -го года, здесь не может быть и речи. Это российского производства. Гранатометы 2000 года, 2008 года. У нас такие не делаются. С 1991 года точно. Шмели, противотанковые огнеметы, это только, можно сказать, что Российская Федерация. У нас таких явно и не делалось, и не делается. даже мы не тренировались на, полевых занятиях с такими. Это явно Российской Федерации поставки. Это предательство славянского народа. Вот как это называется. Если плохие дяди убивали наших, то это плохо. Нынешний статус Крыма всего лишь вопрос времени, так считает Еврокомиссар по вопросам расширения Штефан Фюла. Он сказал об этом в интервью пражской редакции Радио Свобода. Фюла назвал большой несправедливостью анексию части Украины России нелегитимным способом при помощи зеленых человечков. Но оккупация полуострова не повлияет на отношения Украины с ЕС, в том числе на процесс отмены визового режима для украинцев. Есть конкретные критерии. jestli náš partner rych vypolnit i prodlžet vypálňat z naší strany kaněšno upraštění vizového režima a do stěpění, kdy lidi mohou přijechat v strany Evropského seuza. Já důmám, že to, co právě zašlo na Krymu, s čem my Никогда, что мы никогда не признаем, тут оникси Крыма со стороны России не будет иметь негативное влияние. Ну, упрощение или отмена виз? 45 отмена, миллионов, 47 миллионов отмена. отмена виз. Я говорю про... То есть я это говорю... вот на столе уже. Да, я говорю про отмену виз, конечно. В Турции закончилась регистрация кандидатов на выборы президента. Среди них и премьер-министр Тейп Эрдоган, находящийся у власти 11 лет. В следующем году заканчивается третий срок его полномочий. Аналитики называют его главным кандидатом на первых прямых президентских выборах в Турции, запланированных на 10 августа. Раньше главу государства избирал парламент, но президент играл больше церемониальную роль. В случае же своей победы на выборах Эрдоган планирует изменить конституцию и, по мнению экспертов, попытается превратить Турцию из парламентской в президентскую республику, чтобы сохранить Хранить за собой основную власть. Эрдогану противостоят два политика. Это единый кандидат от оппозиции, а также лидер партии, отстаивающий права курдов и других нацменьшинств. Первый в мире рынок медицинской марихуаны открылся в американском Лос-Анджелесе. Здесь свою продукцию предоставляет около 50 фермеров. Они выращивают коноплю и имеют лицензию на ее продажу в медицинских целях. Посетители должны предоставить охранникам рецепт от врача на покупку этого лекарства. Как утверждают организаторы рынка, он позволит избежать больших наценок от посредников. В Соединенных Штатах Америки канабис в лечебных целях разрешен в штатах Калифорния, Орегон, Вашингтон и Колорадо. В двух последних использование марихуаны для развлечения также разрешено. И там уже работают торговые площадки, похожие на рынок в Лос-Анджелесе. Мы хотели убрать посредников. В Лос-Анджелесе 135 аптек имеют право продавать марихуану. И, на мой взгляд, они могут контролировать рынок. Поэтому мы решили открыть площадку для того, чтобы фермеры могли напрямую контактировать с пациентами, устанавливать собственные цены на свой товар. Это просто здорово. Спасибо, что были с нами. Далее цены на энергоносители, валюту и драгоценные металлы. Я же встречу с вами, как всегда, ровно в 20.00.